Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня мы посмотрим, что вам стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает, что было, что будет, чем сердце успокоится. Благодарю вас за любую помощь моему каналу, за донаты, за лайки, за подписку на канал. Благодарю вас за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Пусть Вселенная отблагодарит вас. Итак, кто же вы, человек, который смотрит этот канал? Для вашего удобства сделаем сигнификацию. То есть посмотрим, в каких энергиях вы сейчас находитесь, и вы сможете определить, подходит ли вам этот расклад. Ну, вы маг. Этим все сказано. Человек, который все может и все может сделать и делает. То, что подумал, сделал. Самое главное в этой области сразу делать то, о чем подумал. И думать, конечно, о хорошем. Вы человек, который получил вот энергетический заряд. То есть сейчас ваша батарейка получила помощь от Вселенной, и вы можете действительно действовать. И карты говорят, что вы уже победитель, то есть вы уже на коне. Вы обладаете огромной огненной энергией и желанием быстро изменить свою жизнь. Также вы выбираете из двух равноценных вариантов. Возможно, вы выбираете два варианта сразу, то есть пытаетесь усидеть на двух стульях, работаете на двух работах, у вас несколько интересов, которым вы уделяете время. Также карта говорит о получении небольшой прибыли, но из двух источников. Также карта говорит, что вы находитесь в энергиях такого строгого человека, очень мудрого, резкого. Где-то вы отстаивали свои права и где-то проявили холодность характера. То есть вы отстаивали свои интересы, вы пытались использовать кого-то в своих целях. Также карта говорит, что существует дело ваших рук, которое уже, как говорится, на мази, то есть оно работает. И если у вас было два пентакля, то третий пентакль вы можете заработать легко, если будете работать. Также вы получили еще шанс от высших сил наполниться чувствами, получить настоящую любовь. А где любовь, там и деньги. Вы человек, который быстро решает все задачи и быстро даете отпор. То есть вы конкурентоспособны. Вы даете отпор всем завистникам и правильно поступаете. В вашей жизни был вот такой рывок, переезд, возможно, даже дальняя дорога, которые послужили улучшению условий вашей жизни. И сейчас, возможно, вы расслабились или считаете, что вы жертва обстоятельств. То есть, возможно, вы сейчас не можете так активно действовать, как вам хотелось бы. Но это период для того, чтобы накопить новые силы. Возможно, вас ограничивают в финансах, то есть вы зарабатываете, а получить эти деньги пока еще вам не удается. Также вас показывают как человека, который обладает каким-то бизнесом, какой-то собственностью. Возможно, у вас есть участок земли или домостроение. Вы человек с нордическим характером. То есть вы поступательно движетесь вперед, несмотря ни на что, работаете. Вы трудолюбивый человек, очень кропотливый, внимательно присматриваетесь к окружающим. Но карта говорит, что присутствует в вашей жизни еще какой-то морок. Возможно, даже магическое воздействие. Возможно, вы сами на себя этот морок и прицепили. А нет. Вот он, этот красавчик, который попытался воздействовать на вас. Сексуальный, привлекательный, очень быстрый человек, который решил, так сказать, ворваться в вашу жизнь со своими предложениями. Вот, возможно, он не один.
есть еще один человек, более солидный император. То есть два мужчины, возможно, они даже дружат, но один по рангу меньше, чем другой. И они посылают в вашу сторону стрелы любви. То есть они вас думают и много думают. И эта энергия сейчас вам возвращается, ваша энергия. То есть она летит в обратную сторону, к вам. Эти мужчины хотят совершить с вами какой-то энергообмен. Но здесь существует какое-то неравенство. Возможно, кто-то из них считает себя лучше, чем другой. Или кто-то из вас, вы или этот товарищ, беднее или богаче. Может быть разница в возрасте и большая, может быть разница в национальности, разница в образовании. То есть существует какая-то разница, которую этот человек хотел бы ликвидировать. То есть вот он, баланс он хочет составить. Сидит там в своей бухгалтерии, подсчитывает, сколько денег обойдется ему эта авантюра, если он появится перед вашими глазами. Но, как говорится, в вашей жизни была потеряна связь с этими двумя товарищами, возможно, после энергообмена. То есть вы как-то с этими людьми связаны. Возможно, брали деньги или давали этим людям, или брали у них. Вот. И связь с ними разрушена. Возможно, потеряна даже какая-то собственность. Разрушен обман, который присутствовал. То есть вас обманывали. Кто-то из этих товарищей находился в треугольнике. То есть у него была еще одна любовница или жена. А может быть и не одна. А теперь вот вы в одиночестве находитесь. В одиночестве, да, вы помудрели, так сказать, чуть-чуть стали постарше, но находитесь в одиночестве. И теперь вам предстоит делать выбор. И вы выбрали себя, любимую. То есть вы понимаете, что только вы можете так гармонизировать свою жизнь, когда вы будете отгораживаться от этого всего. Когда у вас будет черное и белое в балансе. Вот, тогда у вас наступит ясновидение, яснознание, хорошее здоровье, исцеление. То есть, скорее всего, это все у вас уже есть. И у вас есть, ну вот, скорее всего, взрослый сын. Возможно, вы проясните отношения с этим королем жезлов, который когда-то был рыцарем. То есть он может проясниться, появиться в вашей жизни, потому что, ну, очень уж вы как бы приятный человек для этого человека. Очень сильный, красивая энергия у вас. Мужчины, переворачивайте на себя. То есть, если вы мужчины, то вы можете в мужском коллективе общаться, и все мужчины чувствуют, что вы человек сильный, достойный уважения. То есть выбирайте, каким из этих королей вы являетесь, то есть или императором, или вот король жезлов, или король мечей, это вы. Но вы человек сильный, и с вами приятно общаться, потому что вас уважают. Также, если вы женщина, то на вашу сексуальность может притянуться еще один товарищ, король мечей. Человек воздушной стихии, человек, который занимает какую-то ответственную должность. Это может быть и врач, и прокурор, и полицейский. Это может быть человек, который работает с металлом, или человек, который занимается перевозкой грузов на расстояние. То есть, ну а что этот человек принес в вашу жизнь, вам виднее, потому что выпала карта Верховной Жрицы. То есть это тайна. В любом случае, кто бы вы ни были, мужчина вы или женщина, но вы обладаете способностями предвидеть будущее, и вы это точно знаете. Вы точно напишите в комментариях, что это правда, истинно. Вы обладаете этими способностями, и пока что эта карта закрывает расклад. То есть вы не хотите, чтобы больше рассказывали о вашей жизни. Итак, а мы сегодня будем смотреть, что же вам стучит, гремит. Не обижайтесь, мужчины, если я больше рассказываю для женщин. Ну вот вам деньги, прямо вот они падают, деньги. Успешный бизнес. Ну, бизнес, где вы будете разбираться, с кем вам нужно встречаться, а с кем не нужно. Кому нужно отдать долги, а с кем и кто-то вам может не ко двору.
Итак, смотрим. Стучит. А стучит к вам королева жезлов. Мужчины, ну прямо для вас, по заказу. Активная, сексуальная, красивая, привлекательная женщина, обладающая даром предвидения. Женщина как батарейка, которая сама выбирает себе партнера. Ну вот так. Если вы женщина, то это вы. Вы получаете новости. Или вы занимаетесь изучением каких-то знаний. Возможно, вы работаете с детками. Вы становитесь перед выбором. Выбор может быть как в личной жизни, так и на работе. А выбор в материальном, скорее всего. А может быть и в личной жизни, потому что карта дьявола. Вредные привычки. Но вы очень любите деньги. Скорее всего, вы получите какой-то платеж денежный. Единоразовое поступление денег. И, возможно, вам будет очень жалко с ними расставаться. Вам хотелось бы заниматься накопительством. Как-то их складывать, сохранять, чтобы они у вас всегда были. Ну и я говорю правду. Также, возможно, в ближайшее время к вам стучится яркое солнце. Вот, а возможно, яркий мужчина, может быть, лев по гороскопу. Мужчина, который изменит, прояснит вашу жизнь, решит многие проблемы, если вам повезет. Но с ним нужно договариваться, потому что это такой мужчина, который очень ценит себя. То есть, если вы найдете к нему подход, вот этот ключик к этой дверке, которая находится в его сердце, то вы станете самым счастливым человеком в мире, потому что это очень яркий человек. Что же вам гремит? Ну, а вам гремит какое-то удовольствие. Вы будете чем-то себя баловать, наполнять приятными напитками, едой. То есть, возможно, будете кушать витамины. Ну, вот что-то такое. У вас будет время для отдыха, для радости. Время, которое вы сможете провести в удовольствие для себя. Ну и выпала карта, которая говорит, что наступить может и кризис. Вот. Кризис, он действительно, вот он один, вот он второй, он нигде не делся. То есть деньжат может быть и маловато. Хотелось бы больше. Вы видите, что в вашей жизни вот появляется путеводный такой путь, появляется дорога. И карта говорит, что идите по этой дороге благородно, благородно. Ступайте по этой дороге. Что же еще гремит? Гремит вам возможность стать наставником, или вы уже есть наставником для каких-то людей. И возможность действовать, делать что-то, какое-то дело организовать по справедливости. Но также гремит к вам разочарование, потому что вы хотели бы изменить быстро. Разочарование вам от детей, от родственников. Возможно, ваши взаимоотношения претерпевают сейчас изменения. То есть они ведут себя не так, как бы вы хотели. А вы хотели бы вот, такого прорыва в отношениях. Возможно, где-то хотите вы съездить. Если поедете, поездка будет очень удачная. Но может быть и опасность какая-то в этой поездке. Поэтому будьте осторожны. Какая-то вот борьба. Так, что же у нас на порог ступает? На порог ступает, двери открывает. Какая-то сила, огненная, быстрая сила, которая именно кармическая. То, что должно произойти в вашей жизни. То есть, возможно, вы не ожидали, что в жизни будут быстрые перемены. И судьбоносные перемены, скажем так. И перемены, после которых вы будете
но уходить от эмоций. То есть вы попытаетесь себя успокоить и уйти от эмоций. На порог вступает какая-то кармическая ситуация. 2 раза. Судьбоносная кармическая ситуация, когда вам нужно, ну, освободиться, очиститься от старого, от старых впечатлений, от старых привязок. Ну вот посмотрите. Очиститься от привязок и уйти от эмоций. Чтобы не переживать по поводу страхов, которых уже нет. Кармические страхи, которых уже нет. Вот еще карта, которая говорит, что вы все равно переживаете, боитесь, что все-таки что-то может нехорошее произойти. Вот, на порог вступает новая дорога, новая работа, новый поворот в вашей жизни. Что-то новое. Для некоторых это ребенок. И женщина постарше. Женщина очень мудрая, расчетливая, которая использовала вас в своих целях. Женщина хладнокровная. То есть любви у нее нет, у нее есть чистый расчет. Ну вот она так и поступала. И умеренность, то есть, ну, на все у вас будет хватать. И эта женщина или какой-то мужчина захочет почему-то выяснить с вами отношения. Вот он, мужчина, который рядом находится. Да, они будут посягать на вашу спокойную жизнь. Зачем они это будут делать? Зачем они будут посягать на вашу спокойную жизнь? Ну, игра такая. Вы будете защищаться. Люди как бы представляли по-другому, что вы находитесь в состоянии, как говорится, нестояния. А вы, вот наоборот, стали сильнее, лучше. То есть они не ожидали, что вы можете так держать себя в руках и самостоятельно изменить свою жизнь. Потому что, ну, кроме как магическим путем, по-другому я никак не могу сказать. Вот. Вы были, видите, что было, смотрим. Вы были как бы в стесненных обстоятельствах. Обстоятельства были очень стесненные. Возможно, вы плохо себя чувствовали или были в закрытом темном помещении. Вот. И вдруг вы стали вот таким человеком, который обладает участком земельным, собственностью, своим бизнесом. Вот пентакль у вас в руках, у вас уважение, у вас почет. Люди такого не ожидали, что вот вы из такого стесненного положения станете вот таким человеком. Вот. И они думали, что вы будете в одиночестве, а вы оказались в семье вместе со своими родственниками, с детками, возможно, карта детей. То есть люди думали, вот такое будущее вам пророчили, что вы будете в нищете, как бы и в одиночестве. Вот. А вы стали звездой, вы обрели славу, вы уехали далеко от них, большое расстояние между вами. И вы их отсекли от себя, то есть оборвали все связи с этими людьми, которые, ну так скажем, вам завидовали. Да. Что же будет дальше? Давайте посмотрим. А дальше у вас образуется пара, выпадает король пентаклей. Человек вам под стать, обладающий
спокойным нравом, таким уравновешенный, хороший хозяин, хороший бизнесмен. Человек обладает имуществом, финансами. Вот. Человек этот ваша пара. Если вы мужчина, то это вы. А вам подстать вот такая самодостаточная женщина, которая находится в комфорте, в изобилии и достатке. И, конечно же, денежки сразу полетят в ваши карманы. То есть, когда мужчина и женщина сходятся по любви, эта любовь превращается в богатство. Только настоящие чувства, они могут материализоваться вот в материальном мире и превратиться в богатство, в радость и счастье. То есть, если вы будете работать над этими отношениями, вы построите настоящие отношения, основанные на любви, радости и счастье. Да, возможно, вы будете продолжать еще работу и получите результат своих трудов, международный бизнес, международное признание или поездку за рубеж. У каждого свой результат. Но то, что вы действительно подзаработаете, так это действительно подзаработаете. Чем же сердце ваше успокоится? Сердце ваше успокоится общением с детьми. То есть возле вас будет вот такой ребеночек, который сможет вас радовать. Будет очень такой активный этот человек. На этом сердце ваше-то и успокоится. Вы получите результат. И работа, и помощники у вас будут по дому. И вот еще и детки. На этом я завершаю наш расклад. Если вам понравился расклад, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты, делитесь моими видео со своими знакомыми. Подписывайтесь, пожалуйста, подпишитесь на канал. Пусть Вселенная отблагодарит вас в 1000 раз большими благами. А на этом я говорю вам до свидания. Желаю вам добра и процветания. До новых встреч!